Но пшеницу шевели! Старики, какой печаль! Отродясь не встречать! Стали гадать, ворох заплетать! Наконец они смекнули, что стоять на карауле! Ох, нельзя не восхититься! С красотой такой сейчас
Я готов пуститься в пляс! Нет, Ванюша! Человечьим языком говорит он. Горный
Ты прости меня, дружок, мой конёчек-горбунок. Ой, беда. Беда, не скрою. Но могу помочь, я говорю. На меня скорей садись. Только знай себе, держись. Будут братья нынче знать, как лошадок воровать. Помогите, конюшню. Комалец,
что не ходи. Ёк, как бусы на мою. Я приказ, передай. Но ведь мне же до сих пор подчинялся конный двор. Я боярин, мужику, не уметь его плаку, должен место уступить. Как же это может быть? Сам ты видишь. Не хотят с тобой возиться. Что? Согласен мне слушать. За дворце я буду жить. То есть я из огорода стану царским воевода. Только что со мной не драться. И давай с ним сыпаться. А не то я был так вот. Я не царь из мужиков. Не привык для службы царской. И особенно царской. И конек здесь будет жить. Верой правды мне служить. Кстати, трудно мне признаться, но с тобой не буду. Нет, управу мы найдем. Мы Ивана изведем. Изведем. Царь, должна тебе сказать, что пора успочивать. Завтра встать, следаться рано. Надо проверять Ивана. Ну, ступайте, кобылицы, ключевой спить водицы и зерна со всем поесть. Вам от меня будет Как теперь с тобой быть? Наказать или простить?
Петрович. Заяц, два дурак. Творился нынче так, что и самую жар-птицу вытворил отец Светлицы. Если вздумал приказать, мог бы он пол и расстать. Что, жар-птицу? А некуда нам залезть такое чудо? Спали прет. Не вру. Эй, слышал сам я как злодей. Била шар, а птицы... Да! Не охотно я летиться. Слушай, грозный мой приказ. Отправляйся в путь тотчас и достань мою светлицу. Ты, один, как птицу. Хватит, батюшка, надо байку нам прогнать. Коль не хочет нас служить, будет с хлебом год пить. Спорить с вами я не стану. И жар птицу вам достану. Будет мягким наш дворец. Наконец. Он разумно зарил. Зря его ты одарил. Нет, Иван навеки птицу не достанет. Царя злится и велит казнить Ивана. Я ж опять конюшнем стану. Что, Иванушка, не лесил? Пульту голову повесил. Ждет помочь тебе готов. Хоть Ивану не здоров. Царь велел достать жар птицу. Государь, вы старик! Слышишь, Ваня, не тужи! Выше голову держи! Ты скажи царю открыто, надо царь мне два корыта. И ложам лучше нас до заморского вина. А чего ты до сих пор не покинул царский двор? Но будешь он нынче мода. Где ваш главный воевода? Воеван царю! Thank you.
тумана поднимается гора. Всех чистого серебра. Вот сюда, когда зарницы, прилетают шары птицы. Из ручья воды испить. Здесь их можно изловить. Привезли для них пшена, когда я еще вина. Надо вам поторопиться, под корычем бы укрыться. Oh!
птица. Ай, утеха! Видишь, знатную потеху я достал. Дружок Ванюша, веселил мою ты душу. И на радости такой, помнишь? Здравствуй, стремя. Ой! Стой, молодыка! Я секундочку, ты садишь. Куда дело? Как же быть? Главное истребить. Чтоб замазать мне, жартиться, вставать в ворон, веселиться. Умой поскорее спать, изведет на свет охальник. Царь, послушай, сходит слух о твоих царях слух. Прекрасный царь девица, что живет в Лаград, столице. Бывает белый свет, ее прекрасней нет. А Иван перед толпою велся твоей бродою, что ее изволит знать, может он вполне достать. Бьет, слабой! Бьет, бьет! Царь, оглянник этот бьет, слово я не обронил. Говорил он, говорил. Говорил. По всей столице, что Иван, Иван, что садится, говорил, говорил. Говорил, он ушай и сбил. Ванельно, но хороший, отправляйся на столицу. Отправляйся на столицу, вот вот сейчас. Ван, не гони, Ван, не шею, не гавани. Не тужи, выше голову держи. Для старения не поймут, для российских вершин. Ты молчишь? Мне для поимки нужно будет две ширинки, шитый золотом шатер и, как у вас, обеденный прибор. Вот. Вы что, братья? Сей же час. Из косого я скажу. Здесь можно выполнить урок. Через три недели точно. Ровно в полдень. Час урочный. Эти душок. Я это точно срок. Если не полиция, то не пошел вам, дорогая. Нет, картину, седьмая. Уже прямо на берегу я ее подстерегу.
Ловко я сгубил злодея. Он свернул, дожал и шею. Ну еще! Ой, ой! Я пришел! Здорово, знаете! Не вернулся! Государь, я вернулся в точный срок. Слышишь, крикнул петушок. Сейчас назначили в столицу, я вернулся. А где царь девица? Девица не видно. Ты как, хороший? Хорошо, все всего. Послушай, не кричи, иди в светлицу. Там увидишь царь девицу. Thank you.
как же близко ты видна! Из далеких я сторон, я принес тебе поклон. Что ж, спасибо, отвечаю, как попал ты в этот храм. Я проехал много стран, переехал океан с поручением от царицы. Хочет знать красота девица, почему среди черных туч прячешь ты свой ясный луч? И зачем же братец красный завернулся в мрак ненастный? Царь-девица, дочь родная, что с ней? Где она? Здоровёхонька она, мной к царю увезена. А уж мы-то горевали, что царевну потеряли. Мне пора с тобой проститься. Надо в тучах мне
Получу ли я прощенья? От того твои мучения, что ты с большего веления проглотил ты с рыбмарей 30 кораблей. Если дашь ты им свободу, снимет Бог с тебя невзгоду. Снова будешь ты нырять, снова станешь вольной рыбой. Вот спасибо, да спасибо. Слушай ты наказ мой строгий, укажи пути дороги, ты народу, чтоб народ взял с тобой домашний скот. Готов тот час твой я выполнить указ. Я прошу, что светит мой, обвенчаемся с тобой.
вам приберуся, хоть кому-то покажуся, раскрасавцем, молодцом, разудалым проблемцом. Не растут зимой цветы, я красавица, а ты? А? Стань, как прежде, молодец, и тот чаши подвинец. Ну, красавица, царица, и не себя переродиться. Коль себя не пожалеешь, то опять помолодеешь. Как так? На дворцовом же дворе должен челядь ты заставить три котла больших поставить. Первый надо подавить, да пройдем водой студеной, а второй водой вареной, а последний молоком и ведет его ключом. Ты без платья налегке, ведь купайся в молоке, и побудь в воде вареной. И скажу тебе, отец, будешь знатный молодец. И я, наверное, не туда, и нельзя со мной там. И говядиный кусок, чтобы прыгать в кипяток. Там развай, бак. Не хочу. Замолчи. Не замолчу. Нет, купаться я не стану. Дай задание Ивану. Купаться в трех котлах, в молоке и двух водах. Позвать сюда Ивана. Ивана! Первый прыгать я не стану. Что? Опять за кем? Нет. Послушай, какие папы. Завтра тоже постараюсь. Пробы родить без одежды, налить нет. Молоке и цветок. Что говорю, только поросят, индюшек и цыплят. Не исполнишь поручения, я придам тебя поручения. Завтра утром в трех котлах молоке и муку. И вам купаться будешь. Если впрямь случится чудо, не купайся кипятком. Стану молодцем пригожим. Царь, рехнулся ты! Отец! Отцаре вот так, спрота! Волк, схватить его! Крутись! Обещи его, дружок, дай совет ему, беги всем, чем можешь, помоги. Thank you.
вкусного